Анализу происхождения ингушского самоназвания Галгай немалое внимание уделял доктор исторических наук Евгений Игнатьевич Крупнов. В его труде под названием «Средневековая Ингушетия», изданном в 1971 году, можно извлечь следующее сведения. В 1963 году известный специалист по нахским языкам профессор Юнус Дишерев подверг сомнению закономерность сделанного сравнения древнего этнонима с современным, но признавал, что, к сожалению, мы не в состоянии сейчас дать положительный ответ на поставленный вопрос. Одновременно он подчеркнул, что попытка Евгения Игнатьевича Крупнова объяснить страбоновский этноним Гаргарии посредством ингушского Гаргар и чеченского Герга близкий родственник заслуживает внимания. Основанием для сомнения Дишерева послужило предположение, что сам этноним Галгай позднего происхождения и связан с термином «гала-башня» — крепость. То есть житель башни, крепости. Вряд ли с этим можно согласиться. Очевидно, термин Галгай более древнего происхождения, и из древнейшего кавказского языкового субстрата он вошел в дагестанские языки. Например, слово «башня» звучит у кубачинцев как «глал» у даргинцев, «кяля» у лезгин, «квал» по-чеченски и ингушский «гала» — это жилая башня, а «галай» — оборонительный комплекс. Как известно, в Осетии оборонительные укрепления тоже называются галуанами. Думается также, что не случайно термин Галгай связан органически с древнейшим культурным очагом Ингушетии в верховьях реки Асы, называемым Галайчу по разъяснению знатока ингушского языка и быта Ахрива. В буквальном переводе это внутренность или брюхо Ингушетии. Этноним Галгай приводится в письменных источниках древности и средневековья. Народ Гелы, обитавший в древнем государстве Кавказская Албания и которые упоминались в первом веке нашей эры древнегреческим географом Страбоном. Многие исследователи проводили непосредственную связь гелов с современным народом Галгай, то есть ингушами. В книге под названием «Краткий обзор горских племен на Кавказе», изданной в Тифлисе в 1858 году, приведена следующая информация. Древность самого названия их подтверждается тем, что оно встречается у Страбона и Плутарха, упоминающих Олеге и Гелой, как племенах, живших между Албанией и Амазонками. Этих Гелай ученый Клопрот находит в нынешних Галгаях, то есть ингушах, населяющих место при впадении Шалхира в Сунжу. Журнал Министерства народного просвещения, часть 52. Санкт-Петербург, 1846 год. Гелы, теперешние кисты племени Галга. В некоторых исторических источниках и географических картах позднего Средневековья встречается термин «глигви» — это искажение этнонима Галгай на грузинский манер. Кавказский этнографический сборник, очерки этнографии Горной Ингушетии. 1968 год. В грузинских источниках для обозначения ингушей упоминается еще один термин «глигви», который соответствует ингушскому Галгай. Согласно сведениям из книги «Этнонимы и племенные названия Северного Кавказа», изданной Академией наук СССР, в 1973 году обозначение глиигви впервые встречается в грузинских летописях в XI веке, и затем этот термин упоминался в последующих веках. В книге «Славянская энциклопедия» за XVII век указано, что впервые в русских письменных источниках ингуши упоминаются в XVI веке под обозначением «калканцы» — это искажение от этнонима Галгай на старорусский манер. Поскольку в то время в отношении этого народа еще не применялся экзоним ингуши, народ Галгай был известен в то время под своим самоназванием.